Всем привет, ребята. И мы остановились в прошлый раз на том, что я хотел сделать стекла. Я вот их уже сделал. Сейчас застопорился. Хочу делать, знаете что? Знаете что? Костер. Кстати, в нашем доме уже зафиксировали почти что один случай коронавируса. Поэтому я здесь сижу, волнуюсь, вообще жесть. И я вот думаю, как же сделать этот костер. То есть... на костер легко. Нужно еще одно дерево. И уголь. Вот костер. Смотрите. Поставим его, например, сюда. И на нем можно жарить еду. Смотрите, она прям лежит. Вот. Ага, нет. Я вот хочу сделать полированный блок. Но не получается. О, вот. Теперь я знаете, что сделаю? Самое крутое в кавычках. Сейчас. Будем дерево. И сделаем из них сиденье. Смотрите. Что-то не то. Вот. И, например, вот здесь. Здесь можно типа так сидеть, греться. Кстати, еще кое-что. Пошел дождь. Короче, коронавирус уже у меня, поэтому поддержите, пожалуйста, поставьте лайки, пожалуйста, и подпишитесь. Если вы думаете, что я вру, но я не вру, потому что посмотрите новости, что уже в Амурской области, где я живу, уже зафиксирован один случай или два. И вот один из них это в моем доме. Короче, жесть. Это видео, наверное, последняя надежда того, что меня кто-нибудь услышит в эпоху коронавируса. Я знаю, что все смотрят мои видео без лайков. И это, конечно, расстраивает очень.
И, в общем, я не знаю, я очень боюсь, что этот коронавирус доберется до меня. Вы это сразу поймете, когда я перестану снимать ролики. Я пытаюсь их снимать днями. Каждый день. Но как же мне сделать плавильную печь? Ой, я могу сделать камнетес. Кстати, а может этот камнетес мне поможет? Так, поставлю его сюда. Что если засунуть сюда обычный камень? Что-то как-то непонятно. То есть он делает ту же работу верстака, только мгновенно. А что если заложить сюда булыжник? Что-то вообще непонятно. Сейчас покажу вам рецепт. Сейчас покажу рецепт плавильной печи. Вот она, плавильная печь. Как сделать гладкий камень, я сам не знаю. То есть я обсмотрел здесь все, а гладкого камня не увидел. Вот гладкая плита тоже делается из гладкого камня. Я могу сделать кузнечный станок, но он ничего не делает. Сделаю себе кафедру. Например. Но коптильня делается легко. Ладно, тогда посплю. Клево выглядит костер. Возьму тростник для книги. Кстати, тростник еще нужно посадить. Ах да, нужно верстак нужен. Блин, ребята, пожалуйста, поддержите меня. Чтобы снова доказать, что я вас не обманываю, в нашей России зафиксировано на этот день 771 зараженный коронавирусом. Вот просто проверьте. Если там будет немного больше, то я все равно прав. Может, они увеличиваются. Ах, даже забыл, мне нужно много кожи. Коровы. Я иду к вам. А, кстати, лошадь тоже. О нет, это же был пупырник. Это этот. Я смотрю Данкара, у него лошадь пупырник называется. Осел. Редкое животное. Блин, было бы здорово, если я бы сейчас нашел это.
Не помню. Посмотрите на улей. Красивый. Так, мне нужно хотя бы 4 книги. Вау. Извините, пупырники. Я потом одного из вас приручу. И вы меня простите. Паркурист. Все, сколько у меня кожи? 4. Что тут пчела делает? А, нектар собирает. А что если... Не буду. Так, нужно порубить любого дерева. Вот, много дерева. Теперь сделаю много книг. Одну книжную доску. И одна книга у меня останется. Угу. Теперь я сделаю себе кафедру. Что там с кафедрой? А полублок еще нужен. Во. Кафедра. Куда поставить? Поставлю сюда. Мне нужна книга и перо, блин. Мне еще нужно одно перо. Где же взять курицу? Куриц не видно.